Привет, друзья! С вами вечерняя рубрика Амина. Это домашние роды. Как мы вообще на это решились и что это такое? Началось все с того, что у меня родился братик, 17 лет, у нас с ним разница. И как только мы ходили в женскую консультацию, мама выходила всегда в слезах. Я начал задумываться, что это такое и как с этим быть, и можно ли вообще от этого уйти. Но благо у нас есть интернет и YouTube, и вообще сообщества, которые обозревают это все. Я решил, что буду это изучать. И долгое время изучал. Так как я тренер, то я еще и беременных девушек тренировал и изучил этот момент. Как прорабатывать мышцы, как подготовка к родам, как дыхательная система, как обогащать кислородом. Ну, вот это все моменты. Об этом сейчас не будем рассказывать. И когда познакомился со своей замечательной супругой, она меня поддержала в этом. Хоть это было и страшно. Мы, конечно, не соло-роды делали, то есть не чисто вдвоем. У нас был гинеколог-акушер, женщина, которая уже более 40 лет занимается родами. На ее счету какие мы были? 613. 613 по счету роды. Но она только принимала участие, она подсказывала, что делать, помогала психологически, что рядом с Олей, а все остальное делал я. Даже вынимал ребенка и, соответственно, перерезал пуповину, завязывал. Сначала завязывал, потом перерезал. Вот. И мы это делали все дома, у себя в квартире. И нисколько об этом не пожалели. Хоть было достаточно и непросто. Я родила сама, а она об этом сейчас расскажет. Во-первых, как я отношусь к домашним родам, да, и почему я тоже пришла к этому. Когда я прочитала много разных там на форумах о том, как это страшно, как рожать вообще в больницах это ад. Вот реально прям женщины писали, что это ад. И если у тебя там, например, нет финансов, ты рожаешь в обычной больнице, это еще в 3 раза страшнее. Женщины переносят, ну как она сама по себе, вот ее привезли, и она сама по себе как бы там бегает, ее никто не поддерживает. Но насколько я знаю, это вот в регионах, да, в Московской области совершенно все по-другому, в которой я наблюдалась консультации, я встала, значит, на 6-м месяце на учет. И, наверное, сходила пару раз, потому что я не выдержала. Меня постоянно брали анализ крови, всякие анализы, постоянные анализы. Ну, понятное дело, что по факту все было хорошо, по нормам чего-либо. Но по нормам именно там, которые вот установили. Общепринятым нормам. Да, общепринятые нормы. А я совершенно другой, как бы у меня совершенно другой организм. Я уже изучила свой организм за несколько лет. Почему у тебя другой организм? Так как я вегетарианка, и я прекрасно понимаю, что у нас там другие могут быть анализы и так далее. И даже я просто вот изучала себя, изучала других вегетарианцев и смотрела за многими блогерами, которые тоже рожали дома. Вот. И, еще ужесточила, мне страшнее стало рожать, это случился вот эта эпидемия коронавирус. И я подумала, что же делать. Мне даже просто было рожать страшно от того, что ребенок, рассказывали такие вещи, что в коронавирус забирают у тебя ребенка и не отдают там. Ольчик, давай сделаем такой эксперимент. Посмотрим, как людям интересна эта тема, чтобы продолжать дальше рассказывать или нет. Угу. Поставьте лайки, комментарии, напишите что-то, чтобы обратная связь от вас пошла. Просто огня добавьте в комментариях. И мы поймем, что стоит продолжать эту тему развивать дальше. Либо мы не будем об этом рассказывать.